Всем привет! С вами канал СЛП Туризм. Сегодня мы будем делать костер Дакоту. Вот у нас есть небольшой пример, мы уже выкопали, уже разжигали там внутри него костер, все хорошо работает. Как он делается? Для начала нужно найти бугор. Не очень высокий и не очень низкий. Мы отмечаем место, где именно будет он у нас. Достаточно сделать небольшую пометку. Еще нужно учесть, какая будет размер щели, ну или норы, как угодно называйте. И начинаем копать яму внутрь этого бугра. Нужно, чтобы глубина была не очень большая, так как дым там будет застаиваться. Потом, когда мы выкопали нору внутрь самого бугра, мы начинаем копать нору сверху бугра, и чтобы они как бы встретились в одной точке. Потом, когда мы полностью все выкопали, мы начинаем вычищать эту нору там лопатой, песком, чем угодно. Главное, чтобы там осталось более нормальное пространство. Ну все, как бы. Всем спасибо. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.